и зажигательную музыку, не проходите мимо. Совсем скоро будем здесь зажигать, танцевать и разыгрывать призы от аквапарка «Семис». Ну а пока ждем начала. Если видите на набережной акулу, черепаху, не пугайтесь, это наши друзья, они прибыли с нами из аквапарка для того, чтобы с вами пообщаться, пофотографироваться, и, конечно, это абсолютно бесплатно, друзья. Ну что, танцуем, зажигаем сегодня уже буквально через 15-20 минуток здесь, на этом самом месте, поэтому не проходите мимо. Все, кто хочет позажигать вместе с нами, зарядиться позитивом на все оставшееся лето и выиграть призы от аквапарка «Семис», будем рады видеть вас здесь, на этом самом месте, через 15-20 минут, друзья.